И всем привет, с вами я, равно 217. В этом видео хочу показать камин, которого можно отключить и включить одним нажатием рычага. Да-да, вы не ослышались, этот камин работает без воды. Да, и очень экономичный. Сейчас я покажу, как это строить. Так, вот он вот стоит. Так, сейчас берем еще. Сначала будем делать декорацию. Так, делаем вот так вот. Так, нет. 5 блоков. Потом внизу делаем 3 блока. Потом это снова 5. 5 и ниже. Я попробую 5. Но если я не подходит, буду делать ниже. Так. Здесь делаем вот так вот. Здесь ставим блоки. Так, берем кварцевые ступеньки, ставим их сюда. Так, берем эти блоки, ставим сюда. Потом делаем вот так. Так, извините, что смотрел. Так, где здесь запись? 1 минута, 2 минуты надо торопиться. Это этого достаточно, оказывается. Так, здесь теперь копаем. И ставим липкие поршни. Потом ставим кварцевые плиты. Так, вот здесь вот. Так, извините, но сейчас я попробую. Так, вам тоже советую попробовать. Если вы поставите раздатчик неправильно, у вас ничего не сработает. Так, на один блок надо выше. Так, здесь. Вот на этом вот, то есть на этом вот субстанции надо ставить раздатчики. Ой, горит. Двигали ясно, чтобы не погасил. Да, такая пословица есть. Так, делаем вот так. Ну, потушись, давай. Вот, все. Так. Минут. Ой, мне это, ребят, надо спешить. Давайте быстрее делать. Мы сможем. Давай, вот так. Давай. Вот так вот. Ну, здесь уже столбы не надо делать. Не надо. И здесь вот ставим наш рычаг. Берем повторить. Так, ставим, например, вот здесь вот. То есть не здесь. Вот здесь. Так. Теперь копаем вот так вот. Попробуем. Так, делаем вот так вот. Так, где здесь поршни? Так, проводим резцовую схему поршнем. Так. Так, вот делаем вот так вот. Теперь проводим резцовую соединение вон туда вот. Вон. Так, 4 минуты. Все. Теперь это вот можно закрывать уже. Так. Я буду закрывать классными блоками, так как это выглядит очень красиво. Да. И теперь это не нужно закрывать. Теперь поднимаю. Теперь вот так вот. Теперь делаем здесь установку, чтобы проводить свою схему. Делаем вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот. Вот так вот. Теперь делаем распределитель. Здесь делаем вот так. Это как-то не очень красиво выглядит, так что вставляем это все. Вот, все, готово. Так, теперь попробую. Работает ли? Что за... Нет. Я понял, почему не работает. Здесь надо сделать на максимальной задержке. Вот. Вот такой вот механизм. Вот, легко включается. Ну вот.
такая вот декорация, но погодите, я неправильно поставил. Ну вот так вот. Ну, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.